Стучит, гремит, на пороге стоит. Что у вас случится в ближайшее время? Смотрим. В прошлом были какие-то обманы, связанные с вашим заработком, с вашей работой. Определенная группа лиц мешала вам на работе, строила козни, обманывала вас, возможно, в деньгах, возможно, в рабочих моментах. Сейчас человек из прошлого попытается опять вторгнуться в вашу жизнь, и это мужчина. И для женщин это человек, отец вашего ребенка, кстати, тоже. Этот человек может разрушить ваше благополучие, вам необходимо закрываться либо от человека из прошлого, который связан с вами работой и делами, либо от человека, который может являться отцом вашего ребенка, для того, чтобы избежать